Как вылечить кашель с помощью лука? Добавить комментарий. Ваш комментарий. Популярные разделы. Цветы розы. Актуальное. Осенью популярные статьи. Поиск по сайту. Найти полезные свойства лука. Лук оказывает легкое антибактериальное действие, разжижает мокроту, способствует отхаркиванию, выводит из организма токсичные вещества и снимает воспаление слизистых оболочек. Овощ полезен не только в сыром, но и в жареном и вареном виде, так как при термической обработке сохраняет свойства. Как он помогает от кашля? Благодаря фитонцидам и богатому витаминно-минеральному комплексу растение смягчает приступы кашля и ускоряет выздоровление. Основные свойства лука: уничтожает болезнетворные бактерии и вирусы, укрепляет защитные функции организма и предупреждает ОРВИ. Оказывает противовоспалительное действие, разжижает мокроту, способствует ее мягкому и постепенному выведению из легких и бронхов. В комплексе с медикаментами и другими народными средствами это помогает бороться с кашлем быстрее и эффективнее. Принцип действия: репчатый лук выводит мокроту из легких и бронхов, при каждом откашливании ее становится все меньше. А при сухом кашле облегчает приступы, делая их менее болезненными. Мокрота начинает отходить через несколько дней после начала лечения, легкие очищаются мягко и бережно. Рецепты на основе лука. Готовят много полезных средств от кашля для наружного и внутреннего применения. С медом. Обволакивающие и смягчающие свойства меда полезны при сухом кашле. Средство снимает раздражение и убирает болезненные ощущения. Ингредиенты: 3-4 луковицы среднего размера, 200 мл слегка подогретого цветочного меда, 1 литр кипяченой воды. Приготовление: мелко шинкуют лук, добавляют мед. Полученную смесь заливают водой и варят на слабом огне в течение 40 минут. Охлаждают и процеживают через стерильную марлю. Разовая дозировка: 1-2 часа листов средства. Кратность приема: каждые 3 часа. Длительность: не больше 10 дней. Отвар. Ингредиенты: 1 луковица, 0,5 литра теплой воды. Приготовление: луковицу очищают от шелухи, измельчают и заливают водой. Варят средство на медленном огне в течение 1-1,5 часа, пока объем не уменьшится вдвое. Остужают и фильтруют. Готовый отвар принимают по 1 стакану Л. 5-6 раз в день. Сироп. Для улучшения вкуса в готовое средство добавляют небольшое количество сахара. Ингредиенты: 1 крупная луковица, 1 ст. сахара, 1 стакан кипяченой воды. Приготовление: луковицу очищают и мелко нарезают. Заливают водой и добавляют сахар. Варят на слабом огне до получения тягучей массы. Охлаждают и процеживают. Сироп принимают по 1 стакану Л. 3-4 раза в день. Сок средства хорошо помогает от сухого кашля с трудно отходящей мокротой. Ингредиенты: 3-4 луковицы среднего размера, 2 ст. Лист сахара или меда по вкусу. Приготовление: луковицы очищают от шелухи, натирают или измельчают в блендере. Отжимают сок через марлю. В полученную жидкость добавляют сахар или мед. Дают настояться несколько часов. Сок лука от кашля принимают по 1-2 ст. Л. 2-3 раза в сутки. С шелухой. Если кашель сопровождает высокая температура, в средство добавляют 2 ст. Лист цветов липы и 1 стакан Л. Мать и мачехи. Ингредиенты для основного состава: 3-4 стакана Л. Измельченной луковой шелухи, 1 литр кипятка. Приготовление: луковую шелуху заливают горячей водой и доводят до кипения. Выключают огонь и оставляют на плите еще на четверть часа. Остужают и процеживают. Средство употребляют по 1-2 ст. 3 раза в день за полчаса до еды. Печеный лук. Термически обработанный овощ не раздражает желудок. Подходит для лечения бронхита и трахеита. Ингредиенты: 1 крупная луковица, 5 часов. Листы цветочного меда, 100 грамм сливочного масла. Как готовить луковицу? Запекают в духовке, остужают и разделяют на 5 частей. К каждой части добавляют по 1 час. Лист меда и 20 грамм сливочного масла. Все 5 частей съедают за сутки. Кашица. Средство эффективно от боли в горле и першения. Ингредиенты: 1 репка среднего размера, 2 ст. Листы меда. Приготовление: овощи очищают, измельчают в мясорубке или блендере. Добавляют мед и тщательно перемешивают. Полученную смесь принимают по 1 ст. Л. 3 раза в день. Компресс. Ингредиенты: 1 репчатый лук, 2-3 зубчика чеснока. Приготовление: делают небольшой марлевый мешочек и помещают туда измельченные овощи.
Подогревают 1 минуту в духовке или над кипящим чайником. Теплый компресс прикладывают на грудь и укрываются одеялом. Длительность процедуры 15-20 минут. Другой вариант компресса – лук измельчают в блендере, смешивают с гусиным жиром и наносят на грудную клетку на ночь. Кашель проходит уже после нескольких процедур. Ингаляцией горячий пар от овощей устраняет приступы кашля и симптомы ринита. Понадобится 1 луковица, 1 яблоко, 1 сырой картофель в кожуре, 1 литр кипяченой воды. Приготовление: измельчают луковицу и яблоко. Выкладывают ингредиенты в небольшую кастрюлю. Туда же добавляют измельченный картофель. Полученную смесь заливают водой и варят до готовности картофеля. Не снимая с плиты, отвар настаивают 10 минут. Горячим паром над кастрюлей дышат 5-10 минут, голову при этом укрывают полотенцем. Оставшийся отвар процеживают и убирают в холодильник до следующего использования, но не более 3 раз в сутки. Перед ингаляцией его необходимо закипятить. С молоком такой отвар хорошо подходит для беременных и детей, вкус у него мягкий, а мед и молоко обладают обволакивающими свойствами. Ингредиенты: 1 репка, 0,5 литра молока, 1 ст. Листы меда. Приготовление: овощи очищают и разрезают на 2 части. Заливают молоком и варят до тех пор, пока масса не станет максимально мягкой. Остужают и добавляют мед. Молочно-луковый отвар принимают по 1-2 стакана Л. Несколько раз в сутки. С яблоком и картофелем средство борется с возбудителями болезни, разжижает и выводит мокроту. Ингредиенты: 1 луковица, 1 яблоко, 1 сырая картофелина, 1 литр кипяченой воды. Приготовление: в кастрюлю выкладывают очищенный и мелко нарезанный лук, яблоко и картофель. Заливают массу кипяченой водой и варят 30-40 минут. Остужают и процеживают через марлю. Отвар принимают по 1 стакану Л 3 раза в день после еды. Показания к применению: лук принимают для облегчения приступов кашля, при боли в горле и высокой температуре, сопровождающейся насморком и сильным ознобом. Средство облегчает приступы при сухом кашле, способствует выведению мокроты из легких и бронхов при влажном. При каких заболеваниях действует овощ? Помогает в таких случаях при боли в горле, в том числе при ангине, ларингите, тонзиллите. При высокой температуре тела и простудных инфекциях, ОРЗ, ОРВИ, гриппе, при ослабленном иммунитете. Можно ли применять беременным и кормящим? Лук разрешено употреблять при беременности, так как он не оказывает негативного влияния ни на плод, ни на здоровье матери. Растение укрепляет защитные силы организма и насыщает витаминами и минералами. Однако на 2 триместре врачи советуют снизить дозировку средства от кашля вдвое. При грудном вскармливании употреблять овощ в сыром виде не рекомендуется, его горечь и острота изменяют вкус материнского молока. В результате чего ребенок будет отказываться от пищи. Побочные эффекты и противопоказания. Употреблять овощ противопоказано в следующих случаях: в детском возрасте, до 1 года, при заболеваниях сердечно-сосудистой системы, при патологиях почек или печени, при заболеваниях ЖКТ в период обострения, гастрите, панкреатите, холецистите, при сахарном диабете, при аллергии на продукт. Побочные эффекты проявляются в виде незначительного болевого синдрома в желудке и других органах ЖКТ, если слизистая повреждена или слишком чувствительна к воздействию внешних факторов. В некоторых случаях возникают аллергические реакции, изжога и повышенное газообразование. Мнение врачей: большинство медиков сходятся во мнении, что лук – отличное противовоспалительное и антисептическое средство, уничтожающее болезнетворные бактерии. Поэтому его рекомендуют использовать при лечении разных видов кашля. Екатерина Борисова, врач-терапевт, с наступлением холодов. Взрослые и дети часто страдают простудными заболеваниями. Кашель – наиболее мучительный симптом, особенно если он проявляется в виде приступов и при отсутствии отхаркивания. Современная фармакология, безусловно, решает эту проблему, но не каждый захочет пичкать свой организм химией. В таких случаях я назначаю пациентам луковый сок от кашля или отвары в сочетании с медом, молоком, картофелем. Как показывает практика, уже через несколько дней больным становится легче. Александр Зимушкин, врач-терапевт: лично я бы не советовал увлекаться луком и прочими народными средствами при лечении кашля. И в первую очередь это касается тех, кто занимается самолечением. Ведь без постановки диагноза любая терапия будет безрезультативной.
Если врач с пациентом обсудят детали терапии, и доктор одобрит тот или иной рецепт, другое дело. Были и в моей практике случаи избавления от кашля при помощи этого растения, но только в сочетании с медикаментами, противокашлевыми таблетками, сиропами. На одном лишь луке далеко не уедешь, особенно при вирусной инфекции. Заключение: лук при лечении кашля – эффективное средство, проверенное временем. Однако этот продукт действует не во всех случаях, например, при гриппе не обойтись без традиционных антибиотиков, иногда его лучше использовать в дополнение к основной терапии. Чтобы избежать негативных последствий, важно учитывать противопоказания и побочные эффекты. Беременным и кормящим женщинам врачи советуют употреблять овощ в минимальном количестве и желательно не в сыром виде. Но очень эффективное лекарство от кашля из лука для детей и взрослых. Watch this video on YouTube.